Вы сможете? Там же нет, да? Я надеюсь, оно тебя не будет снимать. Ну, сейчас я скажу время. Сем, да все нормально? Да, иди. Иди, пока кто-нибудь не видит. Хорошо, я просто сделал... Ты просто проинспектировал. Я просто проинспектировал. Я сейчас себя почувствовал водителем этого, ну там, трамвая или еще что, да, знаете? Они когда приезжают до конечной станции, да, он выходит, да, он обходит весь поезд и садится. Вот это я сейчас рассмеялся бармен. Это достижение, ребят. Это открытый микрофон, это свободная сцена. Сюда приходят комики, чуть погромче, по мне можно было, да? Что-то, по-моему, мне кажется, прямо убавить. Ух, ё-моё, это же... Вот как-нибудь так, да, спасибо. Итак, это открытая сцена, сюда приходят стендап-комики все, уже умелые, бывалые, те, кто во второй раз, в третий раз. Сегодня у нас целых 2 дебюта, по-моему, да, сегодня 2 дебюта, поэтому сегодня у нас будет интересно. Это что ж такое-то, блядь? Это знак, мне кажется, да, что сегодняшнее шоу пройдет охуенно. Но просто тут у нас обычно стоит стульчик, но стульчики все заняты, поэтому я выкручиваюсь как могу. В случае, если вы что-то услышали и вам смешно, не стесняемся как-то изобразить это шумом, каким-то звуком. Не улыбкой, не чем-то еще, именно смехом. И уж если прям очень вам понравилось, то мы это изображаем еще и аплодисментами. В случае, если не нравится, ну просто помолчим, ребята, да, в тишине, так сказать, в память о не родившейся шутке, да, вот понимаете, open mic — это праздник юмора, но и смерти. Шутки здесь рождаются и умирают прям тут. Иногда они мертворожденные, да, то есть там, в принципе, блядь, нет шансов, да, вот вы правильно делаете, да. В принципе, это все. Сейчас обращусь к комикам, да, в последнее время у нас проблема такая. Я, короче, стою вот здесь, ребят. Я вот, если что, где-нибудь здесь, если я вам какой-то знак, типа, там что-то я вам показываю, да, вот так вот, это значит, что пора... Это значит, что пора валить. Похлопать сейчас те, кто простужен. Если есть те, кто чуть-чуть простудились, да, вот есть, да, да. Я тоже простудился, ненавижу простужаться, потому что, ну, кашель, да, вот, ну, кашель это бесит, да, но я особенно не ненавижу как кашель, я считаю, заики не должны болеть простудой. Это несправедливо, что я еще и кашляю, да, просто потому что, что такое кашель? Ну вот, это что такое? Это не произвольное прерывание речи. Блять, это моей жизни так, да, то есть... Нахера мне еще и это, понимаете? Я в школе прям помню, вот как только у нас, типа, как кто-то в школе заболел, да... Ирина Андреевна, я сегодня не могу отвечать текст. И я с задних пар... Щенок, блядь! 11 лет рассказываю, в конце концов, имейте совесть. Вот так вот, да? Вот так мы с вами разомнались немножечко, я вам сейчас... Разомнались, что, блядь? Мало того, я заикаюсь, так еще, блядь, оговариваюсь. Пиздец, я поплыл, ребята. Я предлагаю не затягивать и встретить первого стендап-комика за сегодняшний вечер. Сергей Пономаренко, ребята. Встречаем Сергея Пономаренко. Так, смотрите, сейчас сразу я немножко пожалуюсь, стендап же это там про боль, но обычно про внутреннюю, блядь. Но я все выходные жестко болел вирусом. Еще я порезал палец, и у меня болит сейчас зуб, короче. То есть, знаете, я сейчас могу выбирать, о какой боли думать, короче, блядь. Это как кабельное, да? Все каналы хуёвые. Хочу, знаете, про что поговорить сегодня? Очень личная тема. Хочу проговорить про отчимов. Вы замечали, как много сейчас отчимов? Вас не бесит эти отчимы? Просто у меня рано развелись родители, у меня было много отчимов, капец. И одна из первых проблем, с которой я столкнулся как ребенок, я в какой-то момент не знал уже, как их называть. Я понял, что появление каждого нового отчима похоже на создание ящика электронной почты. Потому что все прикольные домены уже заняты, типа папа, дядя Сережа, да? Ты не можешь назвать отчима новый папа, нижнее подчеркивание, 3 пятерки, собака, мама, остановись.ру. Вот, блять. Вот, смотрите, нормально? Это он... я еще и оглох, пизда. Так, ладно, все, всем хорошего вечера. Я на этом закончу. Сергей Пономаренко, ребята. Он открыл нам вечер.
Это, ребята, стендап. Вот видите, он оглох, а вы ржете. Вот так обычно и бывает. Мы жертвуем собой для вас. Серега столько нам рассказал. Что нам там рассказал Серега? Серега нам рассказал про то, что, у него папа с мамой, развелись, да? Это стендап, ребята. Мы тут рассказываем о себе, о жизни. У меня все так же было. У меня тоже папа с мамой развелись, вот. И я как бы уже о папе своем уже рассказывал в стендапе, в моих предыдущих сольных шоу. Вот. Я к тому, что, то есть у меня был папа, он пил очень сильно, он был прям алкоголиком, вот. Я, собственно, из-за него я заикаюсь, вот. Но я не хочу, чтобы вы о моем папе, как-то думали, плохо. То есть, алкоголизм это болезнь. Он отлично был мужик, он был джентльмен. Вы знаете, с моей мамой всегда он обходился как джентльмен. Не считая тех раз, как он ее бил, да, но в целом джентльмен. Вот, да, это была шутка о домашнем насилии, да, и вы все такие, одна похлопала, типа, бля, братан, жизнь, да. Нет, не стесняйтесь, я знаю, что, то есть в зале так бывает, что, о, господи, это шутка о домашнем типа насилии, у него папа бил маму, я маме рассказал эту шутку, типа, доставьтесь. Я маме рассказал эту шутку, и моя мама не посмеялась, нет, она сделала еще охуенно, ну да. И я такой, мам, что, блядь? И она такая, да, бывало, меня пил, но он говорит, Тём, я в него влюбилась, говорит, я в него влюбилась, то есть ты, мы с ним, не по залету, типа, были, я правда влюбилась, он был джентльмен, Артём всегда, он всегда передо мной, говорит, я помню всегда, типа, дверь, короче, открывал, говорит, всегда ты меня открывал уже дверь. Попозже в браке уже было, что где-то, типа, раз, два, четыре, он в меня ее, блядь, открыл, как бы, не специально, я думаю, да, мы сейчас продолжаем, и мы особо тепло и внимательно встречаем следующего стендап-комика, ребята, на сцене Александр Воронков, ребята, Александр Воронков. Я один сейчас не смотрел стендапа Артема, а смотрел, как он возбуждает микрофон. Так вот. Это была самая охуенная шутка моя за вечер, потому что я предвещаю свой монолог. Я первый раз монолог написал. Вот. Короче, и я обычно рассказываю маленькие шутки, но сегодня я решил обосраться по-большому. Короче, еще 2 минуты. Я ни в коем случае... Ладно, Александр Воронков, ребята, это был Александр Воронков, он старался, он писал, понимаете, это похвально, это хорошо. Я придумал шутку, но, скорее всего, блядь, она прям обидная, мне кажется. Саш, можно про меня шуточку одну? А теперь, знаете, я рад, что Саша сегодня пришел. Я рад, что он сегодня нас порадовал, потому что впервые в жизни я на стендапе, как один из комиков, и самая отвратительная речь не у меня. Извини, пожалуйста, извини, я просто... Ребята, в следующий раз, как я отвратительно пошучу, стебите меня. Так, а что ты сделал? Вот все, ага. Хорошо. Ребята, это было интересно. Это стендап, понимаете? Стендап тем и прекрасен, потому что в случае, если, ржачно все круто, вы хихикаете, вы смеетесь. В случае, если не смешно, вы в реальном времени, вы видите, как у человека умирает дух просто, да, немножко. Вы видите, как умирает его частичка, да. А вот торт в 5 лет, сдох просто, понимаете? Умирает все, что светлое в человеке, понимаете? И цель стендап-комика — это продолжать это делать, продолжать умирать на сцене, пока не сдохнет все, его душа сольника. Мы несемся по кочкам юмора, и сегодня у нас первый дебют, поэтому сейчас особенно чуткие, особенно внимательные. Похлопаем, потому что на сцене человек, на чьей фамилии я, скорее всего, сейчас запнусь, но ничего страшного, он повторит сам, если что. Ребята, встречаем на сцене Макси... запнулся-то, на имени. Не планировал, братан, извини. Тут через это все проходят. Это посвящение в стендапе, чтобы, блядь, Ионов... Скажи имя, какое легко тебе произнести, любое. Перебивай меня еще, блядь, да, давай, отлично, сука. Имейте совесть, Не надо помогать мне, я сам, блядь. Я взрослый парень, в конце концов. Ребята, встречаем на сцене Максим Кацов! О, блядь, вот. Максим Кацов, встречаем. Так, сейчас у меня тут телефон на зарядке с шутками. В общем, меня зовут Максим, мне 24 года, и я 3 года был женат. Реально. Я был 3 года женат. Ушел, блядь. Я просто, знаете, может показаться, что я накуренный.
Я про машину. Всем спасибо. Это первый случай на моей памяти, когда смех стендап-комика разъебывал сильнее, чем шутки стендап-комика. Это эффективно, мне кажется, это идея. Нахера я пишу шутки, да? Это моя фигня. Интересно. Продолжаем. Встречаем следующего юного, но подающего уже надежды и очень прикольного, как мне кажется, стендап-комика. Встречаем на данной сцене Максим Канонников, ребята. Встречаем Макса. Эта рана у меня довольно долго заживала, на самом деле, около месяца, вот в начале сентября она только зажила. И бинт не спасал, она постоянно кровоточила, и бинт не спасал, у меня постоянно были трусы в крови. И я решил пользоваться теми методами, которые уже придуманы от крови на трусов. Я купил прокладки. В общем, я купил прокладки, а как пользоваться ими не знал, а инструкция для слабаков. В общем, я наклеил липкой стороной себе на жопу. В принципе, с крылышками удобно, даже движение никак не сковывало. У меня на этом все. Спасибо большое, друзья. Максим Канонников, ребята, вслед можно похлопать, это интересно. Блин, классно. На моей памяти первая шутка о прокладках, причем она такая, что в зале был только смех баб, да, потому что это было прекрасно. Сейчас я слышу, ха-ха-ха, парни. Так, ну и чё, ну ты типа приклеил, да, а дальше что? Все сходится, все логично. Это классно было. Насколько же мы не шарим, блядь, парни, это пиздец, вообще ничего не знаем. А звать меня Артем Ионов. Встретимся через неделю. Спасибо вам большое. Это все. Упала шутка.